Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна. Це програма Країна здоров'я нежить для такої пори, як зима, це нормальне явище. Але що робити, якщо нежить триває більше тижня? Можливо, це геморит, а можливо, ні. Дізнаємось у фахівця. Дочекайтеся. В студії Тетяна Запорожець. Це лікар отоларинголог Доброго дня. Добриді. А про простіше кажучи, лікар – це лор. Уха, так, да, Ухо, горло, нос, уха, да. горла, нос. Отже, ми будемо сьогодні говорити саме про ніс. Якщо нежить, а вона триває нібито там більше тижня. Треба звернутися до лікаря, треба звернути увагу. Чи не такі взагалі симптоми гайморита? Які в нього симптоми? А, значит, есть такое действительно расхожее мнение, что э, леченный насморк проходит э, за 7 дней, а не леченный за неделю. Ну, поэтому э, и пациенты наши начинают к нам обращаться где-то уже спустя 7-10 дней от начала простудного заболевания, когда симптомы гайморита в самом цвету. Э, такие, как головные боли, прежде всего, что начинают настораживать наших пациентов, и они э, с этим к нам начинают обращаться. А повышение температуры, обильное гнойное выделение износа, на носового дыхания, что в свою очередь приводит к нарушению общего самочувствия, снижению трудоспособности. Но на самом деле, я считаю, что к лор-врачу стоит обращаться уже спустя 3-5 дней от начала простудного заболевания, чтобы не дать возможности запуститься гаймориту да, и ни в коем случае не отяготить его протекание в дальнейшем. То есть, если мы имеем обыкновенное простудное заболевание, да, насморк что первое, первое проявляется при, при остром респираторном заболевании, он в любом случае вызывает отек синусов как полость, полости носа, это клеток решетчатого лабиринта, и уже оттуда идет осложнение, это в гайморовой пазухе. Весь нежить переходит у э, гайморит, чи все же таки нет? Ни в коем случае, ни в коем случае, здесь, к сожалению, есть такая вещь, как предрасположенность к гайморитам, да, или предрасполагающие факторы. Прежде всего, это если наш пациент или простой человеческий обыватель, да, не имеет свободного настроения дыхания и в период здоровья, то есть есть какие-то провоцирующие факторы или предрасполагающие к развитию гайморита, эсклеоненсовой перегородки, это вазомоторный ринит, это аллергические заболевания или аллергический ринит. Конечно же, это прежде всего, что может привести к тому, что будут идти осложнения после насморка, такие гаймориты или фронтиты, ну или в общей сложности, да, мы их называем синуситами. То есть почему? Потому что что такое у нас вообще гайморит? Гайморит это воспалительное заболевание слизистой оболочки моровой пазухи, да. А, это прежде всего, что воспаление, отек и а, нарушение работы движения ворсинок слизистого слизистой оболочки, слизистого эпителия. Соответственно, если мы имеем э, полость носа, которая изначально уже работает не на 100% в э, заданном ему функциональном режиме, да, то, э, конечно, когда мы получаем воспалительное заболевание э, полости носа, такое как насморк, э, это будет э, ну, намного быстрее приводить к развитию осложнений. Поэтому я и говорю, что э, не всегда мы можем получить осложнение на седьмой день, иногда и на третий, пятый день мы уже имеем такие негативные негативні наслідки, як сіносіти в наш mm -hmm. пацієнтів. У наступній частині нашої програми поставимо декілька запитань від глядачів, які дивляться нас за допомогою сайту «Обозрівателі». Дочекайтеся. На всіх глядачі дивляться на за допомоги супутника. Є інтернет, ми там також є. Є глядачі сайту або вони ставлять декілька запитань. Вони знали про те, що до нас прийде лікар і ми будемо говорити про гайморит. Отже, існує думка, що лікування без хірургічного втручання не дасть помітних якихось результатів. Наскільки правдиві ці чутки і ці міфи? А здесь же нужно разобраться, мы какой с вами будем лечить, острый гайморит или хронический гайморит? А, вот же есть острый и хрон... конечно, хронический. Конечно, есть разные так? формы гайморита. А с чего вообще все начинается? С острого гайморита? Ну, конечно. А потом он да. переходит у хронический. а давайте еще немножко шагнем назад и разберемся о причинах, которые могут привести к гайморитам. И дальше мы сможем систематизировать немножко и нам с вами, нашим телезрителям, как правильно, наверное, подходить к лечению гайморита по пунктам, что называется. То есть, прежде всего, существуют основные причины, которые приводят к гайморитам то, что мы говорили, это нарушение дыхания, полости носа, то есть это функциональные какие-то да, нарушения. Второй момент. Это основная причина, это воспалительное да, генез развития гайморита. Это осложнения, возникающие после респираторных заболеваний, просто простудных заболеваний или острых вирусных инфекций. Есть еще такая, скажем так, у нас немаловажная проблемка, как адентогенный гайморит. Это осложнение при недолжном уходе за зубами в верхней челюсти, когда у нас есть пациентов какие-то кариесы, запущенные зубки, угу. э, это приводит к осложнениям гайморита и травматические гаймориты, то есть то, что получается в результате травмы. А в зависимости уже от этих причин есть еще четвертый путь, это гематогенный путь э, развития гайморита. но… Это уже, скажем так, из э, области осложнений, э, осложнений, поэтому его трогать пока не будем. Поэтому дети нужно разобраться. Вот то, что я назвала, э, воспалительный генез. Конечно же, прежде всего, это острое заболевание. Не всегда острое заболевание нужно лечить хирургическим путем. Я так понимаю, здесь вопрос звучал о хирургическом пути, все боятся этой пункции или прокола mm -hmm. гайморовой mm -hmm. пазухи устрашающей. А, поэтому здесь нужно тоже определиться. Мы имеем а, какую стадию, скажем так, развития гайморита? А, начальную, катарально-отечную, когда мы только имеем отек в пазушке и э, скопление слизи, да? То есть нарушение оттока из гайморовой пазушки. Или мы уже имеем гнойный процесс, когда… Э, имеется, здесь уже велик риск уже осложнения до гайморита. Поэтому в зависимости от этого доктор-толеринголог вместе со своим пациентом при помощи, скажем так, дополнительных методов исследования определяет тактику ведения. Но на самом, поэтому и здесь и решается вопрос, то ли только ли консервативно мы будем лечить это медикаментозно, да, или же мы будем испо использовать и хирургические методы. Опять-таки, консервативно, что мы прежде всего, первый шажочек к этому методу лечения, мы принимать начинаем противоотечные препараты, противовоспалительные, да, препараты, которые улучшают реологические свойства слизистой оболочки, улучшают отток, эвакуацию слизи и секрета из гайморовой пазухи. Заставляет лучше работать эти заснувшие ворсинки от воспаления, чтобы они стали лучше мерцать и выгонять слизь. Это то, что мы говорим о щадящей методе. А мы можем как-то самостоятельно это делать? Мы там можем там, прогревать, можем там какие-то ингаляции делать, какие-то такие капли застосовывать, а, травяные сборы, что-то там закапывать? Вы, конечно, это можете все делать сами. Но единственное, что это вас гораздо быстрее приведет к доктору-толерингологу с осложнениями. Чому? И мы придем к хирургическому методу лечения потому что, в принципе, мне кажется, каждый человек должен заниматься своим делом в совершенстве, и поэтому пациент, который начинает заниматься самолечением, наверное, в 80% случаев приводит к, приходит к отоларингологу, но уже к более запущенном состоянии, и тогда мы уже никуда от прокола уйти не можем. А если брать в процентах, сколько на 100 пациентов есть проколов, например? А, на настоящий момент этот, отсоток, этот процент снижается с каждым днем, по причине того, что, скажем так, фармакологическая наша промышленность нам дает все больше возможностей лечить консервативно, а плюс наш пациент становится более образованным, обращается действительно на ранних стадиях, не давая возможности развития сложнений гайморитов, поэтому, а, наверное, даже, я вам скажу... Прежде всего из своей практики, да, сколько процентов пункций я делаю, ну, на 100 человек где-то это будет человек 10-20. <свят> то есть это достаточно хороший процент, это не очень великий высокий процент для хирургического метода. И то мы относимся к чему? Что пункция это все-таки является полуконсервативным методом лечения. Это не истинная хирургия лечение гайморита и лорзаболеваний. Не надо бояться прокола. А, Опять-таки, наверное, забегу чуть-чуть вперед, да, сказав, что а, бытует мнение, если один раз проколоть гаймору пазуху, это всю жизнь придется делать. Да? И все боятся этих пункций, проколов, как огня. Второй момент, что все боятся, потому что это очень больно. На самом деле... Мы же не боимся, когда идем к стоматологу, что нам будет пломбировать зуб, что это будет очень больно, это мы поэтому не пойдем. Если будет проведена правильная анестезия, правильно будет соблюдена, соблюдена, соблюдена методика проведения данной манипуляции, эта процедура абсолютно безболезненная, безвредная. Более того, следов от, гайм, от прокола гайморовой пазухи никаких не остается. И если вам один раз, ну, к сожалению, так случилось, пропунктировали гайморовую пазуху, это не значит, том, что в дальнейшем каждый насморк у вас будет заключаться, заканчиваться гайморитами. К сожалению, там уже более глубокие, скажем так, причины э, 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 ну, этих заболеваний и осложнений. Это нужно уже будет разбираться э, доктору и его пациенту, почему мы имеем э, склонность к хронизации и почему мы делаем постоянные эти пункты, их можно избежать. Угу. И в наступной части нашей программы поговорим еще трохи про мифы с детства. Дочекайтеся. Можливо, не всім дітям, але мені казали, що якщо я там я не буду одягати шапку, якщо я там не буду там одягати шарфи uh -huh. а, і тепло одягатися, в мене буде а, гаймарит. Мені так говорили, а потім вже там пункція і таке інше. Чи насправді так відбувається, якщо в мене там а, анатомічно все нормально з носом, uh -huh. а, все працює, варсінки бігають, Beacon. і все, все, yeah. все, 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 все. так. Ну, вы шапки одевали, все нормально, ну, вас так, это убедилось. И, и шапку одевал, так. Вы знаете, нет, это не будет причина гайморита, но это будет путем гайморита. Вы же сами, мы можем понимать, что если мы будем ходить без шапок, без шарфов и постоянно по сквознякам, да, это приведет к тому, что мы будем болеть насморком к респираторным заболеваниям, часто рецидивирующие респираторные заболевания. Все-таки достанут наши ворсинки и не перестанут бегать так, как надо, и угу. начнется развитие гайморита. И самое неприятное это то, что это может провоцировать невриты, невралгии до корешочка ватроничного нерва, и у вас будет болеть просто голова, потому что неврология гораздо более, скажем так, ну, неврология более подвержена этим сквознякам, Чим гаймаріти? А отже, там наші триває там 3-4 дні. Угу. Ми звертаємось до отел рідголога. Отелерінголог каже ваш вас А скільки часу мені треба закласти власного? А для того, щоб я зрозумів, на лікування потрібно гаймориту місяць, і я знаю, що мені потрібно щось там капати, прогрівати і слідувати рекомендаціям лікаря. Ну, здесь, к сожалению, есть протоколы медицинского, да, а есть практика. По, согласно протоколам, катеральная отечная форма гайморита должна у нас с вами пройти от 7 до 10 дней, и более больничный мы выдать не можем. Гнойный процесс у нас может длиться от двух недель до 20 дней, и мы его продолжаем лечить. Но, к сожалению, каждое заболевание и каждый процесс, он ситуативен, и мы наблюдаем за нашим пациентом. То есть, э, ну, в любом случае, я могу сразу сказать, что меньше недели не, у нас не получится затратить на лечение гайморита. То есть, это все равно прием каких-то медикаментов, период накопления медикаментов, период наступления их эффективности. Э, а э, а есть какая-то статистика дней. там? У детей нечистейший гайморит выникает. У человеков нечистейший, адже они там у спортсменов, например, да, которые mm -hmm. там проводят активно, uh, у женщин, потому что они uh, намагаються ходить без шапки, адже там зачистка, и туда, быть да. uh, вродливой, но uh, это вот такие наследки бывают. Нет, здесь закономерности нет, мы можем понимать о том, что uh, дети, как, ну, скажем так, детки, как, так и пожилые наши uh, пациенты, они более имеют uh, восприимчивую иммунную систему, да, поэтому у них риск развития осложнений гораздо выше, чем у пациентов среднего возраста. Поэтому, конечно, есть настороженность. У деток, у которых есть проблемы с аденоидами или аденоидиты, как мы говорим, да, конечно же, очень великий риск развития осложнений, как гаймориты, потому что, процессе то, что мы говорим, опять-таки, если мы вернулись к деткам, это несовершенная носовая полость и в период здоровья, то есть ребенок не дышит на 100%, конечно же, это способствует тому, что гайморит у этих деток развивается гораздо быстрее. У пациентов пожилого возраста уже работа в любом случае с листой идет не на 100%, а идет склонность к суботрофическим, атрофическим состояниям. Это опять-таки замедляет работу, эвакуацию секрета из ворсинками, из гайморах пазах и предрасположенность гайморита. Но закономерности между мужчинами и женщинами здесь нет абсолютно никакой. Вот кому не повезло, то ты получил. Mm -hmm. а сегодня мы говорили про такая захворание гайморита разом с ликарем от Татьяной Запорожец. Спасибо вам, что завитали до. Нас. Вас вам спасіба большої, було приєднав часом. Це була програма Країна Здоров'я. А якщо вам цікаві інші теми, заходьте на наш сайт соцкраїна.ком залишайте назву цієї теми. Ми тут її будемо обговорювати. На екрані ви бачите телефон. Це для рекламодавців. Всім бажаю доброго здоров'я. Дихайте вільно і зустрінемось.